У Борисполі впроваджено пілотний проект, який передбачає спільну роботу центру зайнятості та інспекції з питань праці. У зв'язку із цим місто відвідала міністр соціальної політики України Наталія Королевська. Сьогодні інспекція по труду має по всій країні всього 27 офісів. і в ось інспекції працює всього 700 людей. І звернення йдуть только в письменному відео. реакция совершенно на эти обращения, она не своевременная, безусловно. Но он должен знать и быть уверен, что если его права нарушены, его трудовые права, то у него есть единое окно, куда он пришел в каждом районе, в каждом городе, в каждой области, 700 офисов. Человек обратился, І була своє реакція. Вона розповіла, що сьогодні на одного працівника центру зайнятості припадає в середньому 26 безробітних, а на одного працівника інспекції праці 20 тисяч працюючих громадян. Тому ефективно захистити свої права дуже складно. складна кризисна ситуація. Це компанія Росвіта. центр занятости был сам по себе, инспекция по труду была бы сама по себе, то количество людей, которые бы остались и без работы, и с незащищенными правами, было бы на порядок выше. Почему? Потому что так человек пришел, он сразу же написал заявление о нарушении его права, тут же он сразу же стал на учет, и ему уже стали искать вакансию. Тут же обратились сегодня в контролирующие органы, было автоматически открыто уголовное дело. Тут же мы получили сигнал, этот вопрос был заслушан на правительстве. И сейчас идет системная работа по компании «Росвит» как самому большому должнику Ні, государство по заробітне платі в Україні Наталія Королевська, побачивши, як працює пілотний проект, зазначила, що така модель абсолютно робоча і ефективна, і її потрібно впроваджувати по всій країні. Ну, мы детально сегодня все это посмотрели. Теперь мы сделаем сюда выездное заседание. До конца года по каждому и областному, и городскому центру будет расписанный план. Сегодня уже подготовлен проект решения правительства для того, чтобы эта система была полностью узаконена. И мы будем надеяться, что правительство под Держит наше решение, и мы в следующем году сможем эту программу полностью реализовать, потому что для нас важно не только их вот в одно помещение посидеть, да? Хорошо, что они здесь нашли взаимопонимание на городском уровне. Для нас важно, чтобы если эта система эффективна, то интегрировать это уже в единую вертикаль. Валентина Ластовка, Игорь Шатайло, Новины Телеканал Бориспиль.